Ага. Решил седло от шершня взвесить с подседелом. Ровно 1000 грамм, 1002 грамма. 1001 грамм. Короче, это пыль. Дай сейчас пыль сдую. Айлер, ну нахрена на верстак дуешь? Вековую. Будет ровно. Я же говорю, вековая пыль. Хуя-то не сдул. Да все равно 1000. Ну ровно килограмм, блядь. Короче, нашел я в одном месте в Питере, вот где купить 25-й штырь за штукарь. Так что купим. Раньше делали вообще для жопы, Да это... чтобы она мягкая была. Первый огонек этой весны. Дай глотнуть. Сломалась, блядь, вот это. Видите, надо починить. Опять придется видосик снимать. Ты же ремонтер? Провод оторвал один. А что не работает? Одно ухо не работает. Одно ухо не работает. Писюм. Давай что, подкинем дров. Надеюсь, сегодня нас менты не запалят, как вчера. Вчера, короче, заехали под мост. Азамат присел достать водочку из рюкзака. А я поднялся по лестнице, просто снимаю на видосик. И просто вот так вот статичный кадр держу. Азамат сидит. И такая машина подъезжает, выходят ребята. И начинается шоу. Кстати, это водка или что? Рюмку знаешь. Подлей. Проверь. Походу, да, горит. Дай. Мы нашли здесь стаканчик. Да палево какое-то, не пей это. Да, неплохо горит. Блин, я же не сказал насчет педалей-то. Чтобы на них гонять, надо более-менее плоскую обувь иметь. Если ботинки с таким протектором каким-нибудь, ну, даже банально вот таким, вот здесь вот низкий уровень подошвы, а здесь вот еще такие шипы. Как бы шипы педали не попадают вот сюда, вот, да, не попадают между, вниз. И ни хрена зацепа нету. Ты скользишь просто, ну вот, нога вот так вот, она скользит. То есть надо мне теперь разоряться на новые ботинки, блин, более прямые, без протектора, чтобы кататься на этих педалях. Но по ощущениям они, ну, легче крутить стало. Естественно, где-то 150 грамм сбросилось у меня. То есть, как бы, облегчил велик. В принципе, большая площадь тоже работает. Но вот так вот оно скользит. Вот я поднял шипы. Вот эти шипы, вот эти вот боковые, они теперь как бы вот так вот поднятые чуть-чуть. Вот здесь шайбы, да? Без тюнинга не обошлось. Обожаю тюнинговать всякую дичь. Надо за город ломиться куда-нибудь в походик. Что-то здесь зашли сосновку и нашли кучу стоянку с просто неебическим количеством дров. Прям можно ужин готовить. Че, как настроение? Витька просто, блядь, не по-детски, блядь, прет, блядь. Сейчас он палку сломает. Палку? Мы нашли кучу вилок новых, сейчас будем их утилизировать. Очищать лес и планету нашу. Наверное, с майских праздников осталось от россиянцев. Что-то мы не можем остановиться. Костер все больше и больше становится. Зачем мы его жгем? Ну, как бы мусор. Собираем мусор и скидываем. Я просто прошу, требую Азамата вырубить музыку, лес послушать. А ему пофиг веники. Блин, здесь лужи даже нету. Технология костра называется а-ля Витек. Ложим вот там вот большое дерево. Ложим сюда подготовленные такие вот плашки. Разводим костер. И потом легким движением ноги делаем вот так вот.
и как бы подваливаем дровишки. Да убирай ты его нахрен, блядь. Сейчас загорится, блядь. Потом заебешься тушить, блядь. Вон, и так уже начинает. Фу. Не определился. Не. Ну давай на спине. На спине давай. Что? 13-м шрифтом Times New Roman. Снимаем велодвижуху в питерскую. Питерская велодвижуха. Тут на фэтбайках рассекают. Заскрипело. В юбочках катаются. И ух, я себе. Культурная столица, ёпта. Ну что, завтра? Давай. Во сколько? У нас электропоезд когда приедет? Электропоезд. Электропоезд. Что происходит вообще? Куда они все бегут? Люди просто отдыхают. Давай, завтра на сколько?